являюсь основником частного предприятия «Скала», которое занимается разработкой природных ресурсов, и, соответственно, руководитель и учредитель фермерского господарства Бургунска на территории Бургунской сельской работы. У меня такой вопрос. Видно, по строительству, по объемам будет очень много использовано на отсыпку дорога, грунта, суглингов и ТЗТП. Как по проекту, откуда будут браться эти грунты? как они И, соответственно, второй вопрос сразу же, пользуясь этим, случаем. Э, как, какие направления будут приоритетными для программ, вот эти 200 миллионов, которые будут использоваться для развития инфраструктуры, как, то есть энергосбережение, строительство, домов или только социальные лица, ну, какие направления приоритетными будут? і будуть ли учитываться происхождение, то есть или эти проекты разработаны и людьми внедряются с Киева, соответственно, как часто бывает, или будут разработаны и внедряться э, членом нашей громад непосредственно на месте. Мне Дякую за питання. Я відповім на першу частину питання. Е, так, буде використовуватись піські сухлінки, в тому числі і скальна накидка, е, скальний грунт. Ми Займались вишукуваннями в 2013-2014 році, щоб знайти де можна придбати груди, який нам потрібен. Розглядалися варіанти перевести з порту Новотолійська ну, чи з міста Херсона, чи якимось іншим транспортом довозити. Якщо у вас є розвідані кар'єри цього, звичайно, ми будемо зацікавлені, адже вести 60-70 кілометрів, звідкись, якщо він є рядом, то немає. Це лише е, бюджет. На рахунок социальной истории, например, может быть, поставленных замов копейщик, что второй части вопроса по использованию средств на социальное развитие региона. По практике нашей работы мы данные вопросы оставляем на рассмотрение местной громады. То есть на сегодняшний момент мы в сметный расчет заложили 200 миллионов гривен на, развитие, на социальное развитие региона. Эти деньги пока, так сказать, не ощутимы в плане того, какие проекты нужны региону, какие проекты нужны громаде. Мы этого тоже сейчас не знаем. Поэтому после прохождения экспертизы и э, утверждения э, на кабинете министров мы приедем к вам, соберем, возможно, какой-то круглый стол ведущих э, активистов специалистов, поважных людей, местные ароматы, с руководством вашего района, превратим руководство области, и обсудим то, что сейчас в первую очередь необходимо для развития региона. Будь это проекты, проекты в энергетической сфере, будь это инфраструктурные проекты, будь это дороги, будь это какие-то проекты на сохранение археологических памяток. Мы все будем рассматривать и с вами коллегиально принимать решения. То есть никаких указаний сверху из Киева здесь в данном случае не предусмотрено. Спасибо.